Добрый день. Меня зовут Татьяна. Я замужем. Имею двое взрослых детей. Образование у меня высшее экономическое. Какой опыт работы? Опыт работы в семьях у меня три года. Я работала в Англии, в Лондоне, в американской семье, большой семье. Было пятеро детей и трое взрослых человека. Какие у вас были обязанности? Обязанности у меня были различные, потому что там работала группа людей, и мы менялись периодически, потому что каждый человек имел выходной, и мне приходилось работу, делать работу различную. Готовить, убирать, стирать, смотреть за детьми. Ну, различные работы. Именно. А какая квадратура там дома? Большая квадратура, пять этажей, где-то 700-800 квадратных метров. Большой дом. Вкусно готовите? Да, готовлю. Да, различные. Украинские уже и работают как в Англии, и не английские блюда готовят. Какой уровень у вас английского языка? Разговорный. А какой график работы вас интересует? Я рассмотрю различные графики работы, которые устроят и хозяева. У меня хозяевские устроят различные графики работы. Ваши личные качества? Спокойная, энергичная. К критику отношусь с пониманием, без вредных привычек и люблю животных, цветы. Спасибо за внимание. До свидания.